Величкого осіннього гаю, де ти знайдеш безліч різнокольорового листя, з якого виходить чудовий букет, і потім подарувати його тій, хто тобі подобається, або ж принести його додому та презентувати мамі. Нехай також зрозуміє, що осінь чудова пора. Можна знайти серед цієї золотавої краси невеличке осіннє дзеркало, спокійне озеро чи річку. З вечора випросити у батьків вудку, накопати хробаків, часто їх можна знайти під великим камінням, зібрати собі смачний твермозок і на вихідних рано вранці разом із друзями чкурнути сюди. Саме серце осені любити осінь можуть не тільки ті, кому не сидиться вдома. Якщо ти творча людина малюєш чи створюєш пану з природних матеріалів, сьогодні це дуже модно. Зайди до лісу, вся сирована валяється в тебе буквально під ногами. Жовте листя чудово підійде для фону твоєї роботи. Чудернацькі жолуді та чорняві каштани додадуть їй цікавинки, а птахи та мурахи, що будуть непомітно шародіти навкруги, надихнуть тебе на творчість. Навіть якщо ти спортсмен, осінь для тебе чудова пора. Адже велосипедисти можуть ганяти осіннім лісом. Тренувати свою їзду на маунтенбайку та вивчати різноманітні трюки. Адже падати все одно не боляче листя пом'якшить землю. Долучити до спорту можна і батьків. Прийшовши до лісу, разом створіть собі площадку, натягніть між деревами мотузку, розвізьте позначки з номерами, намалюйте разом карту та змагайтесь у тому, хто перший пройде дистанцію. Якщо ти фотограф, знайдеш в осінніх барвах. Чудові композиції для вдалого фото та влаштуєш фотосесію для своїх друзів. І не забувай, що у програми Територія дитинства є своя група ВКонтакті та електронна пошта. Пиши нам про те, чим можна займатися восени, розповідай про свої захоплення, які цікаві тобі і твоїм друзям, та дивись попередні випуски програми. А ми мандруємо далі на осінній майстер-клас до вітальні юних художників! Сегодня мы вам предлагаем сделать рисунок акварелью по мокрому вместе с нами. Для этого нам понадобятся акварельные краски, вода, акварельная бумага. Можно брать и простую бумагу, но тогда ее надо взять очень-очень плотную. Еще нам понадобятся вот такие вот салфетки. Ну и, конечно же, кисти. Для акварели кисти используют Мягкие, пушистые. Для начала мы берем самую большую кисть и окунаем ее в воду. Нам надо полностью покрыть лист водой. Делаем это быстро и смело. Кисть у нас словно белка. Легко движется по листу. Хорошо смоченную бумагу необходимо промокнуть салфеткой. Наша бумага готова, и мы можем приступать к рисованию. Но для начала нам теперь надо напоить акварельные красочки, потому что они очень любят воду. Итак, приступаем к работе. Мы будем рисовать осеннее дерево. Вначале мы сделаем красивое голубое небо. Окунаем кисть в воду, вытираем о краешек баночки, чтобы убрать лишнюю влагу, и окунаем в голубую краску. Если ваша бумага достаточно влажная, то краска будет очень красиво растекаться. Если голубой цвет не один в вашей палитре, то можно взять еще оттенки синего и голубого цвета. Конечно же, вы знаете, что воздух, он полностью окружает все предметы, поэтому и мы в своем рисунке нарисовали все-все голубым. Но теперь у нас появится земля, Конечно, вы знаете, что если смешать синий и желтый, то получится зеленый. Набираем желтую краску и не с листа мы превратим в зеленый цвет. Желтым цветом мы закрасили не только небо, но и немножко солнца. Теперь мы начинаем выращивать дерево. У нас будет яблоня. Окунаем краску в коричневый цвет. Мы начинаем с маленького-маленького зернышка. Потом появляется росток, и он растет. Росток растет все выше, и ствол дерева становится все толще. Росток тянется к солнцу, и его веточки разрастаются. Разрастаются, конечно, и корни. Если у вас в красочках есть не один коричневый цвет, то можно использовать несколько оттенков коричневого, даже красноватый и голубоватый. Сейчас мы будем рисовать яблоки. Для того, чтобы их нарисовать, надо хорошо промыть кисть, вытереть окраешек баночки и даже лишнюю влагу снять с кисти с помощью руки. Сухой кистью мы намечаем, где у нас будут яблочки. Кисть в, в данном случае будет не отдавать нам влагу, а наоборот забирать ее с листа. Лишнюю влагу снимаем. Теперь мы берем красный цвет. И делаем яблочки с красным цветом очень аккуратно. На кисть мы выберем совсем-совсем чуть-чуть. И рисуем яблочки. Если яблоки немножко растекаются, не переживайте. Можно отжать кисть, промокнуть и нарисовать снова. И теперь осталось нарисовать только осенние листики. Конечно же, они бывают желтые и слегка коричневатые. Такие краски мы и берем. Немного листьев можно раскидать и внизу под деревом. С сухой кистью мы можем вверху сделать белые облака. Наши работы почти готовы. Чтобы они стали более живыми, можно нарисовать ежика или улетающих вдаль птичек. Но это уже надо сделать, когда лист хорошо просохне. Творите! Желаем вам успехов! Бажаю тобі безселого проведення шкільних каникул. Побачимось наступного тижня!